Доброе солнечное утро! Мы с Лёшей поняли, что у нас такой некоторый синдром отложенной жизни был, потому что 2 года, насколько вы знаете, мы искали новую квартиру. Но найти вариант лучше у нас не получалось, поэтому сейчас, знаете, такой некоторый произошел уровень принятия и еще большей любви к этой солнечной, небольшой, светлой, минималистичной квартире, и мы поняли, что она-то классная, вот в принципе здесь все хорошо. Поэтому решили обустраивать сейчас эту квартиру, купили уже вот здесь ящик, даже планируем красить стены, будем активно налаживать уют в тех условиях, в которых мы живем прямо сейчас. Параллельно смотрим варианты, если появится квартира лучше, то мы переедем, но сейчас мы любим эту и наслаждаемся. Ловим солнечных зайчиков. Я вот тут носиком играю. Опа, началась охота. Так, сейчас поймаем. Сейчас этого зайчика. Нокс, вот он сзади. Кс-кс-кс. Какой большой зайчик, да? Какой необычный зайчик. Итак, проблема номер один была, это то, что у нас не было ящиков для хранения закрытых, поэтому случалась вот такая история. В итоге, как бы мы тут не убирались, все равно вещи есть, которые некуда сложить, поэтому заказали ящик, сегодня планируем его собирать, и вместо вот такого вот хаоса, такого беспорядка будет здесь наконец-то ящик. Вот эти ковры у нас остались еще со времен домика, их надо будет увезти там в гараж, наверное, к Лешиным родителям, либо к моим родителям, потому что в ящик с полками они не поместится. Ну и, конечно, живя с кошкой и с диваном из искусственной кожи, неизбежно вот это. В основном она все это делала, когда была помладше, котенком. Она активно вот это все бегала. Как бы мы ее не отучали, как бы вот здесь не накрывали, все равно есть такая проблема. Поэтому мы планируем либо менять обшивку, либо менять диван прямо вот на такой же. Вот и она, главная героиня. Смотришь, что натворила, да? Делов натворила. Я же не понимала. Вчера у нас была большая стирка, в том числе кроссовки все постирала. Вот такие они сейчас прям в идеальном состоянии, как новенькие. То есть раз в какой-то период я стираю кроссовки в стиральной машинке. Знаю, что многие так не делают, потому что боятся. Но лично как делаю я выбираю бережный режим, 40 градусов обычно, поменьше оборотов для отжима, и все получается хорошо. Если в первый раз вы переживаете, то поставьте стирать кроссовки, которые меньше всего вам жалко, и прямо самую деликатную стирку. А еще с приходом осени у меня так сильно начали сушиться руки. Вот не знаю, заметно на камере или нет, но я вспомнила про средство, которое мне рекомендовала подружка. Это вот такой вот крем от SVR. Он для очень сухой кожи, поэтому летом я им не пользовалась, но вот сейчас достала и, знаете, воспользовалась только один раз на ночь, но кожа уже стала гораздо лучше. Еще недавно достала свою подставку зеркальную и поняла, что на ней очень удобно хранить вот так резинки, мягкие, шелковые, также крабики. Это и красиво выглядит, и удобно в использовании. Также из обновок для дома у нас появился вот такой электрический чайник. Прошлый наш сломался, и мы просто кипятили в кастрюльке. Мне нравится то, что здесь можно подогревать воду до определенной температуры. 40 градусов, 60. Одна из любимых находок — это вот этот заварник. Как раз таки в прошлом видео с фаворитами показывала его и другие находки. Но что я забыла показать на видео, так это вот эту сковородку. Я люблю бренд Tefal, меня мама приучила к их сковородкам. Но вот здесь вот еще к тому же вот такая бежевая. Ну как можно на нее ругаться? Как можно на нее ругаться за диван? Она же столько счастья приносит. Нокс. Недавно я нашла фартук, про который совершенно забыла, но с ним готовить не только удобнее, потому что одежда не портится, но и сразу же создается какая-то атмосфера. Не знаю даже, как это описать. Ну, вот просто атмосфера. Особенно осенью, мне кажется. Завтрак у меня будет максимально простой. Это тосты с яйцом, творожным сыром, помидорками, авокадо. Но самый любимый, вот я его прямо обожаю и чередую с кашей, с омлетом. Rising, looking like a sunset dream. And I talking. Обожаю добавлять мелиссу в утренний чай, и у меня есть такая небольшая мечта — это выращивать ее прямо на подоконнике, отрывать свежую и добавлять в чай. В принципе, мне кажется, это, наверное, несложно, но самое главное этим начать заниматься. У меня здесь получается мелисса, имбирь, черный чай,
И в самом конце уже в горячий чай, такой не кипяточный, я добавляю мед, потому что если добавлять мед в кипяток, то там теряются некоторые полезные свойства, поэтому лучше добавлять уже в такой теплый подостывший чай. И вот такой у меня получается витаминный чай, который в самый раз на осень, на холода, период насморка. Так хорошо на солнышке, и с каждым осенним днем, с каждым зимним днем ты все больше ценишь солнце, нежели летом, потому что летом оно практически каждый день. И с годами я все больше люблю погоду в своем городе именно за то, что она такая разнообразная, за то, что есть жаркое лето, дождливый и холодный осень, когда ты можешь сидеть дома, греться, сидеть с подругой, пить кофе. Люблю зиму за то, что у нас есть снег, потому что снег есть даже не в каждой стране, для некоторых это какое-то чудо. Я надеюсь, что такая теплая погода сохранится еще хотя бы на несколько дней, и у меня будет время помыть окна, потому что они уже опять все пыльные, грязные, в морозы их мыть не будет желания. Я сейчас хочу сесть монтировать, пока жду Лёшу, потому что потом мы наконец-то будем собирать ящик. Знаете, я жду это событие как какой-то праздник, день рождения. Монтаж сейчас является частью моей работы, дело, которое приносит не только мне деньги на жизнь, но и приятно заполняет мои будни, можно сказать, как хобби. Но так было не всегда. Было время, когда я меняла несколько работ, и на каждой из них меня не покидало вот это фоновое чувство, что это не мое. Так вот, когда я пришла к сфере SMM, монтажу, постпродакшену, я поняла, что это для меня больше, чем работа, и это действительно приятное чувство. Я знаю, что и у вас сейчас, как у меня когда-то, может быть время распутья, поиска себя, сомнений, куда дальше двигаться, но не стоит переживать, это абсолютно нормально, и можно ускорить этот процесс и прийти к тому, что реально будет вас радовать. Для этого я советую пройти бесплатный профориентационный тест от SkyPro. Он занимает буквально 5 минут, и при помощи простых вопросов разбирается ваш тип личности, склонности в работе, которые вы могли просто не замечать. В результате теста вы узнаете, какая профессия может вам подойти, в том числе техническая или креативная. А еще после прохождения теста вам откроется 2 курса в подарок, а результаты можно будет глубже обсудить на консультации у специалиста SkyPro. Консультация проходит онлайн или по телефону, на ней вам помогут индивидуально разобрать итоги теста на профориентацию, а также подскажут, как применить уже имеющиеся навыки с вашего прошлого опыта в новой профессии. Кстати, пока что консультации бесплатные и окошки быстро разбирают, поэтому действуйте и ловите классный шанс узнать себя лучше. Ссылки я оставлю в описании или можете сканировать QR-код на экране. В общем, оказалось так, что у нас дома нет молотка, но я сходила в соседний дом. Там я хорошо общаюсь с бариста, и мне одолжили молоток на 2 часа. Тем временем у Лёши тут вовсю собирается шкаф, вкручиваются винтики. Но я пока что решила разобрать вот этот угол, чтобы сразу же поставить сюда готовый ящик. Поуже, потому что он слишком широкий, слишком глубокий. Наконец-то у нас здесь стоит ящик, но единственное, мы решили, что он все-таки слишком громоздкий, то есть он вот в ширину большой. Хотелось бы что-то более такое к стенке, более что-то узкое, но это нам опять-таки опыт, когда будем обустраивать свою квартиру, все это будем учитывать. Завхоз принимает работу, все осматривает,
на качество проверяет. К папе, да, тёпочка. Все отлично, работа прекрасная. Сейчас пойду возвращать молоток и решила в знак благодарности подарить вот такую шоколадную пасту. Я сейчас собираюсь ехать к зубному. Вышла прогуляться, пока у нас такая золотая осень. Я уже вышла от зубного, мне составили целый план лечения, и сейчас с Лешей идем вкусности есть. Чтение книги «Швея с Сардинии» зашло слишком далеко. Я снова вспомнила про шитье. Раньше я это обожала. Ко мне сейчас в пункт выдачи как раз-таки приехала новая ткань, поэтому иду забирать. Я заказала вот такую ткань а-ля букле, то есть она фактурная, объемная. Я из нее хочу сделать сумку. Мне кажется, такая ткань очень уютно вписывается в осень, да и в зиму, и с верхней одеждой, с плотной хорошо сочетается. И еще хочу показать вот такую ткань. Барашечек, можно сказать. Я из нее хочу сделать косметичку. Вот так выглядит вблизи. Мне она напоминает бутоны роз, но пока что с таким материалом мне сложно работать, потому что он такой пушистый, объемный, и в машинку он не очень хорошо проходит, то есть иголка заедает, но я все равно надеюсь, что у меня получится сшить такую косметичку по моей задумке. Кстати, это исчезающие маркеры, то есть их можно либо смыть простой водой, либо спустя несколько дней они сами пропадают. Когда я их покупала в магазине, Лёша в этот момент был рядом со мной, и он спрашивает, что это такое? Я говорю, это исчезающие маркеры. Он такой, а где они? То есть он пошутил, типа они исчезли. Мне кажется, я буду шить где-то несколько дней до конечного результата. Итогами поделюсь либо в своем Телеграм, либо в следующих влогах на YouTube. И даже если результат будет не таким идеальным, каким я его сейчас представляю, все равно поделюсь, потому что на ошибках учатся. Тем более я давно этим не занималась, но самое главное, мне нравится и прям, знаете, так интересно. Какое-то новое занятие среди моей обычной жизни. Хочу еще поделиться своими находками на осень и зиму. Их не так уж и много, но такие самые базовые, любимые вещи. Во-первых, заказала вот такой лонгслив облегающего кроя. Так он выглядит сзади, в двух цветах. Первый такой песочный, бежевый. Я их люблю носить не только как самостоятельный элемент гардероба, но и поддевать в самые холодные дни под свитер, по всякие джемперы, кофты. И второй, конечно же, белый. Это мой самый любимый цвет, поэтому я не могла пройти мимо. Там, конечно, на сайте у МКЛО были еще серые, черные. И чтобы лонгсливы сидели именно вот так приталенно, я обычно беру на размер меньше. То есть, если в жизни другую одежду я ношу в размере S, то вот этот заказала в размере XS. Кстати, примерно вот так
Итак, я сегодня собираюсь идти с Лешей на свидание. Буквально накину вот этот укороченный тренч. У меня есть такой же классический длинный. Обе модели обожаю, поэтому оставлю также на них ссылки. Вот эти брюки у меня тоже новые. Решила сразу заказать все, что не хватает на осень, зиму. Планирую их носить в сухую погоду или когда уже выпадет снег. В холодную погоду можно поддевать колготки. Кстати, еще недавно узнала лайфхак. Если вы боитесь испачкать светлую одежду, то снизу просто брызгаете ее водоотталкивающей пропиткой для обуви. Самое главное, чтобы она подходила для замши, текстиля и, соответственно, прямо как на обуви вода отталкивается, грязь тоже стекает. У этих брюк мне очень нравится секретик внутри. Это завязки, поэтому снаружи ничего лишнего не торчит, но в то же время, чтобы подрегулировать их под себя, можно просто завязать. Я люблю натуральные материалы. Эти брюки как раз из 100% хлопка, а спереди еще посмотрите, вот такая милая деталь в виде синей вышивки. Также заказала базовый топ в самом нейтральном оттенке, чтобы спокойно поддевать его под свитеры. Он примерно сливается с кожей. На самом деле у меня летом был похожий топ в другом цвете, но укороченный. И у него такой приятный материал, фасон. Я его носила, мне кажется, практически каждый день. Поэтому на холода решила заказать такой же фасон, но уже удлиненный. Он примерно вот посюда, поэтому хорошо закрывает, ничего не продует. Говоря про свитеры, у меня появилось вот такое нежное белое облачко свободного фасона, крупной вязки, сзади все прикрывает, чтобы точно не замерзнуть. У этого свитера в составе 50% шерсть мериноса, поэтому он такой тепленький. У нас как раз-таки приходит сейчас холода, поэтому собираюсь активно его носить. Не только я в этом доме люблю шерстяные свитеры, Ноксик тоже, и как только она чувствует аромат шерсти, сразу же на него ложится. Вот здесь вот немножечко мятая, как раз-таки потому, что сегодня она на нем спала. Ссылки на всю одежду я оставлю для вас в описании, но еще у меня также есть промокод на скидку. Это промокод CALM, который дарит 15%, и он действует постоянно, то есть можно несколько раз им воспользоваться. И в целом на сайте Aimclo я всегда запасаюсь именно какими-то базовыми, актуальными вещами, вязаными. Поэтому заглядывайте. А еще в прошлом видео я показывала свои фавориты. Показала расческу гребень и сказала, что она у меня гнется, у меня волосы электризуются. Пожалуйста, посоветуйте мне какой-то хороший. И представляете, не прошло и недели, и именно по вашим советам я нашла классный гребешок. Поэтому круговорот добра. В прошлом видео я показывала и делилась всеми своими самыми любимыми вещами. Вы в то же время тоже делитесь, и именно благодаря вам я зачастую нахожу какие-то классные новые вещи. И когда я заказывала этот гребешок, знаете, вот так иногда снизу выскакивают рекомендации, вам это может понравиться. И что выскочило мне? Это вот такой крабик-бабочка. Конечно же, мне это понравится. Вот так он выглядит на волосах. Знаете, такой кусочек лета среди этой холодной, но уютной осени. Совсем забыла. Я же еще хотела показать вот этот лонгслив. Он тоже от Aimclo, но он уже вот такой свободный. Вот так выглядит в полный рост, и я его заказывала специально, чтобы носить дома. Я люблю дома носить такие свободные, расслабленные вещи. Плюс здесь 100% хлопок, поэтому к телу приятно. Сейчас уже в футболочке дома ходить прохладно, а вот такая кофточка в самый раз. Юбка уже настолько большая, что вручную протирать вот эту всю пыль нереально, потому что очень много листов, они все большие, поэтому иногда я просто ставлю ее вот так в душ и споласкиваю всю пыль. Так как я активно сейчас начала заниматься улучшением обустройства нашего дома, вот для этой полки я специально заказала одинаковые коробки. То есть на этой полке был примерно такой же бардак, как на верхней полке. Были разные коробки, разного размера, цвета. То есть это вот так вот все лежало, и знаете, как такая куча. Я решила сделать все коробки одного цвета. Мне кажется, так выглядит гораздо лучше. Плюс я специально мерила размеры полки, чтобы они прям так впритык вставали и занимали максимум пространства. У меня вот здесь вот есть коробка, которая называется Авито на продажу. Потому что когда выставляешь вещи на продажу, они покупаются не сразу, а лежать где-то вот этот вот период должны. Поэтому вот этот период они лежат вот здесь. Кстати, у меня сегодня 2 новых заказа на Авито, поэтому я сейчас их буду упаковывать. И в целом, когда ко мне приходят какие-то посылки, я специально оставляю вот эти коробки, чтобы потом их использовать. И еще хочу поделиться, как я продаю на Авито, чтобы покупали достаточно быстро. Во-первых, я делаю качественные фотографии при
естественном освещении, чаще всего просто на фоне однотонной стены. Делаю примерно 5 фотографий, то есть с разных ракурсов, чтобы была полная картина того, как выглядит вещь. Стараюсь добавить подробное описание и поставить цену достаточно низкой, потому что для меня самое главное — это поскорее передать вещь новому человеку, а не чтобы заработать как можно больше денег, потому что так можно просто бесконечно сидеть вот захламленной, вещь будет просто лежать, стареть, а лучше пускай ее использует с радостью новый человек. Первую покупку на самом деле я уже упаковала, а вторая покупка, она прям маленькая. Вот, это духи, поэтому я не знаю, как ее упаковать, скорее всего, просто в пупырчатую штучку заверну и буду отправлять. Сейчас еще наступил сезон свечей, солнце садится уже достаточно рано, поэтому свечи, можно сказать, заменяют солнышко и создают дома уют, свет и тепло. Сейчас отправлю посылки и поеду к подруге на день рождения. Не знаю, буду ли я там что-то снимать, потому что обычно настроение только болтать, и про камеру я забываю. Кстати, она работает учителем английского языка в школе, в которой я училась. When I gave you my heart,